Старый Лондон пахнет ромом, жестью, дымом и туманом. Но и этот запах может стать единственно желанным. Ослепительный Неаполь, весь пронизанный закатом, пахнет мулями и слизью, тухлой рыбой и канатом. Город Гамбург пахнет снедью, лесом, бочками и жиром, и гнетущим вездесущим знаменитым добрым сыром. А Севилья пахнет кожей, кипарисом и вербеной, и прекрасной чайной розой, несравнимой, несравненной. Вечных запахов Парижа только два, они все те же. Запах жареных каштанов и фиалок, запах свежий. Есть чем вспомнить в поздний вечер, когда мало жить осталось, то, чем в жизни этой бренной сердце жадно надышалось. Но один есть в мире запах, и одна есть в мире нега. Это русский зимний полдень, это русский запах снега. Лишь его не может вспомнить сердце, помнящее много, и уже толпятся тени у последнего порога.